сегодня не читала стихи. Была не готова, да. Я звонила, тема какая-то, любая, какая ты мне это скажешь, при свидетелях. Да, не будь, ладно, а то вдруг еще. Значит, я потом все скажу, что я вам хочу сказать, а сейчас я просто прочитаю. Ну, я так как поняла, в общем-то, о чем сейчас здесь тема, какая тема и на какую тему, у меня ничего другого нет с собой, но только про весну могу вам почитать. Значит, весна. Как раз сейчас весна. Весна вернулась ласточкой, ласковой лисичкой. Сейчас, одну секунду, прошу прощения, надо очки поменять. Они у меня глядали. Не надо мне никогда некрасивое фотографировать. Ладно? А ты всегда красивая. Некрасиво не делаю. Весна вернулась ласковой лисичкой. Надежда для души включила дальний свет. И память в тот же час открыла те странички, где горы, виражи и сказочный в кругу друзей рассвет. До утра дым костров, тайги запах пряный, из далеких миров свет кометы багряны. В той любимой стране, где мы молоды были, где вернее и сильнее дружбой мы дорожили, где умели любить, видеть лучики в росах, неизведанность плыть, побеждает росы, и счастливыми быть. Просто так, без вопросов. Опять весна называется. Копель весна, и нет опять покоя, опять бессонница и мережила сна. И звезды шепчут что-то озорное, интригующее, таинственная луна. Опять на крыше голуби воркуют, и легкий бриз ласкается к щеке. И женщину, не очень молодую, ждет мужчина с розочкой в руке. За улыбками смущения скрывая, сбегали вместе миражи и сна. Надолго ли и нужно ли, не зная, в одиночество вырывается весна. В одиночество вырывается надежда. Пусть разговоры в общем ни о чем, но вдруг она вдруг стала милой и нежной, и он готов подставить ей плечо. Были встречи, были и попутчики, но сердца не бились в унисон. Взглядами коснувшись воли и случая, вновь поверили весне она и он. И пусть виски украшены осенью, и душа седая от потерь, рябины, гроздья на снегу россыпью откроет мне таинственную папы Карла дверь. А в закоулках памяти прошлые шипы обид и дождь грибной и розы. Рифмами украшу все хорошее, а шипам скажу спасибо в прозе. А осень на висках, так это ж мелочи. Рай ромашкой все так же на лугах, и так же мил и смел детеныш беличий, что беззаботно спит сейчас в моих руках. От умиления забыла я про осень на висках. По закону военного времени мы как бы должны об этом не забывать. Я прочитаю стихи, которые... Ну, тут, собственно, на эту тему одно стихотворение, которое мы читали недавно. Это экспромт ребятам в госпитале. Это было не в Москве, я ездила далеко, за 600 километров. Любимый город форточками зданий ловит ранний луч и шепот тополей. Трава и на маршрут, согласно расписанию, мчатся в суету вдоль парковых аллей. Пока вагон пустой, пока в душе покой, а в дымке утренней таинственные тени и сонный лучик пробивается сквозь слой аромата распустившейся сирени, я сяду у окна. Блаженная тишина, и жилка на виске, и стук колес. Послушай, бьется в унисон, а за окном весна. И город кажется умытым и воздушным. Люблю я этот час. В Елоховке сейчас страждущие благовесту слышат нежные. Так было испокон. И колокол глаз разбудит в душах веру и надежду. Что разум победит, несущий зло в кредит, сгинет вместе с кукловодом в одночасье, вернется сын домой. Смотрю, как сладко спит, и улыбается во сне. Какое счастье! Хлебнули горе все, и наши, и не наши,
Звонят колокола за нас, за всех, живых и павших. И вот, собственно, то стихотворение, которое родилось у меня, пока я ехала в вагоне после этого выступления. Если честно, не знаю, где-то рядышком с сердцем отзвук благости тает, и тревожные скерцы неизвестно откуда и зачем боль живая. Где-то рядышком с сердцем, так сегодня бывает. Ночь тиха и тревожна, снег укутал аллеи. Жить без благости можно, только я не умею. Рифмовать звездопады с горьким плачем опавших, о мальчишках в палатах, посидевших до срока. И о ценностях главных, все до срока познавших, разучившихся плакать. На столе мандаринок золотистая мякоть, запах детства от елки, мишура на иголках. И дракончик веселый примостился на полке. И суровые парни силой духа и стали, вдруг мальчишками стали. Где-то рядышком с сердцем благость, сколько возможно, отменяет тревожность полюбившимся скерцам. Спасибо. Браво! Это была Нина Кривошеина.